Ich hab noch einen Koffer in Berlin. Deswegen muss ich nächstens wieder hin. Знаешь, мне это снова приснилось. Ты опять ее видела? Ее жизнь, все, чего здесь нет. Мне кажется, что я уже ничего не помню о том мире. Будто это все тот же повторяемый сон. Ведь реальность — все то, что здесь и сейчас. Не так ли? Но это если мы окончательно не сошли с ума. Ну что, будем есть то, что принесли сегодня? Ну да, я уже привыкла. Да, мы с мамой жили в Москве, пока этот козел не бросил нас. Ну, а потом ты знаешь, что я оказалась в Берлине. Я так давно с ней не говорила. Я даже не знаю, знает ли она, что я здесь. То лучше бы ей не знать. Слушай, а в какую ты школу ходила? В обычную. Языки учила. Да, русский был мой любимый предмет. Разве в школе мы особо дальше Москвы, столицы, Союза социалистических республик, страны рабочих, не дошли. Но ничего, потом я учила в университете русский и французский. Стала переводчицей. Моя мама любила слушать Джо Десана. Да? А я люблю Мире Матье. Но он редурьян. Я тебя прошу. Ты знаешь, как у нас русские на немецком говорят? Как? Ein, zwei, drei und Hitler kaputt. Я уже даже не знаю, была ли она реальной вообще. После стольких лет нашего общения, совместной жизни, в конце концов, она сбежала и вышла замуж. Она вышла замуж! Представляешь, она... Да, она нашла себе мужа. Может, и мне себе какого-то Ганса найти? Ты сначала выйди отсюда. Мне кажется, что все, что было за этими стенами, это уже не моя история. И это все мне показалось. Ну да. Да. А я вообще тебе говорила, как я здесь оказалась? Так вот, моя мама — это не вот откуда я узнала про фортуанию. А ты слушаешь меня вообще? Да, да. Так вот, знала бы моя мама экономистка, что ее дочка за сишки в одиночку села. Действительно? А ты думаешь, откуда в тюрьме сигареты берутся? Короче, я тебе сейчас все расскажу. Из Москвы до Польши с пересадочками не так далеко доехать. И все. Wie geht's, Marlene? Wie ist dein Mann? Bist du zufrieden? Vermisst du mich? Gibt es wirklich ein anderes Leben? Weißt du, es gibt dieses Gefühl, wenn eine Melodie dir verfällt. Dass diese Melodie ist einzige Verbindung, die erinnert an unsere vergangenen Leben. Thank you.
знаешь эту песню? Конечно, ты же поешь мне ее каждый вечер. Я успела выучить за все это время. Видимо, я действительно слышу.